Казачева Соня, 1 А класс, школа номер 10. Ветер войны, автор Степан Кадашников. Как было много тех героев, чьи неизвестны имена, навеки их взяла с собою свой крайне ведомый война. Они сражались беззаветно, патрон последний берегли, их имена приносит ветром, печальным ветром той войны. Порой слышны на поле боя через десятки мирных лет. Прикрой меня, прикрой, Коля, и вспыхнет вдруг ракеты свет. А Коля в этом тихом поле лежит, не станет никогда. Лишь горький ветер нам порою напомнит страшные года. Сегодня мало кто заплачет, придя к могилам той войны, но это все-таки не значит, чтобы забыли Колю мы. Мы помним это горе, осталась в памяти война, и русское родное поле приносит ветром имена.